Здравствуйте, дорогие ребята! Кто бы из вас не хотел стать сильным, выносливым, здоровым, красивым, находиться всегда в хорошем настроении и отличной физической форме? Думаю, что многие. А как этого достичь? Очень просто. Вести здоровый образ жизни. Для этого каждый день нужно следовать простым правилам. Соблюдать режим дня, правильно питаться, больше двигаться, быть на свежем воздухе, закаляться, придерживаться гигиены, развивать себя умственно и физически. Соблюдение режима дня – залог хорошего настроения, высокой работоспособности. Следуй распорядку своей деятельности в течение дня, будь организован. Важно правильно питаться. Пища должна быть разнообразной, питательной, вкусно приготовленной. В рацион обязательно включай овощи, фрукты, мясо, рыбу, хлеб, молочные продукты. Пей больше жидкостей, учись готовить еду сам. Ежедневно соблюдай правила личной гигиены. Ухаживай за телом, одеждой и обувью. Регулярно умывайся, чисти зубы, следи за ногтями и волосами. Будь опрятен в одежде. Закаляйся, чтобы быть здоровым. Укрепляй свой иммунитет. Для этого обливайся холодной водой. Будь чаще на свежем воздухе. Помни, спорт – залог здоровья. Постоянные занятия физкультурой и спортом закаляют, укрепляют организм. Ежедневно по утрам делай зарядку. Очень полезно заниматься плаванием. Ни в коем случае не вреди своему здоровью. Помни, что ты должен быть красивым, сильным, здоровым, работоспособным. Работай над собой, и у тебя все получится. Ребята, предлагаю вам прочитать и осмыслить несколько пословиц, поговорок на тему «Здоровый образ жизни». Посмотри, как ярко солнце светит, облака по небу проплывают. Чувствуешь, как нежно дует ветер, в волосах твоих он играет. А ты идешь красивой походкой, твое кредо позитивно мыслить. Ты для всех прекрасная находка, ты ведешь здоровый образ жизни. Я хочу тебе рассказать, это очень просто независимым стать. Чтобы долго, красиво и здорово жить, ты должен первым делом себя изменить. Одолев все вредные привычки, ты найдешь ко всем сердцам отмычку. Знаешь, это так несложно, стоит только захотеть, и все возможно. Всего вам доброго, друзья!